Привет всем! Хотела показать камин, который сделали сами, точнее сама. Буся подошла. Вот, сделала я его за несколько часов, за часа два, наверное. Коробки бы хотела сделать коробки, как сказать, ну, чтобы он был поуже вот это отверстие в камине. Но, к сожалению, у меня таких коробок не оказалось. У меня были коробки другие. Мама привезла мне с работы. Поэтому получился он вот такой вот. И вот так вот он выглядит. Игрушки стоят. Обклеила пленкой. Заказывала на ВБ. Пленка тоненькая, но клеится нормально. Где-то, конечно, неровности, потому что картон далеко не ровный. Так, в принципе, получилось нормально. Поставили туда камин с фикс прайса. Вот. Имитация. И эту гирлянда роса. В том году покупала в фикс прайсе. Так ее не использовала. В этом году, как видите, пригодилась. Украсила бусиками с фикс прайса, гномики. Дедушка Мороз, снежинки. Вот, это в спальне у нас вот такая еще елочка стоит. В зале у нас стоит другая, это спальня. Цветочек. И вот такой вот у нас камин получился. Не знаю, правда, куда буду убирать потом. Так красиво вот смотрится. Думаю, нормально. Поэтому хотела показать. Поделитесь комментариями, как вам понравилось, нет? Или все-таки надо было немного поуже сделать. Так, сказали большой на всю комнату. Ну, такой вот получился. Я довольна, мне в принципе нравится. Вот так вот. Хотела внутри там белое, хотела сделать черную, но у меня черного ничего такого не оказалось. А заказывать пленку ради одной полоски не стала. Просто заклеила другой пленкой белой из Фикс-прайса тоже. Вот. Получилось вот как-то так. Наш новогодний камин. Зацените.